Вот, ребят, ноябрь. Сегодня у нас какое? 19 число. Сегодня еду на Судака ловить на стук. И, блин, забыл свою гошку. Буду снимать на телефон. К югу от Волгограда. Вот памятник Ленина проезжаем. Кажется, самый крупный у нас в Европе или где-то. Наверное, всех поснесли. Ленин всегда живой. Он всегда со мной. Ну, сегодня минус погода. Минус 4 было. Блин, как я гошку забыл, блин, камеру. Ну, что, будем так снимать. Якорь взял, парус наш. Малек. Ну, поедем ловить. Белуху нашу мы уже поставили на консервацию. А это ботя, то есть вельбот. Ну, тоже моторчик, тоже не слабенький. 90 Сузуки у меня здесь стоит. Это рабочая лошадка. Ботя, всех обловим. Вот, прибыли к месту рыбалки. По эхолоту глубина почти 13 метров, но тут до 15 метров глубина. Вот у нас малючек живой остался еще. Вот наша насадка. Это мормышка и малек. Будем опускать на дно и стучать. Технику я покажу чуть позже, как она будет. Есть у нас еще так называемый якорь, шторка типа парашюта. Ну тоже ветер если будет, я тогда тоже сейчас буду в описании. Сейчас начинаем ловить, пробовать. Эх, камеру забыл, гошку. Вот техника ловли такая. Подбрасываем, стук, делаем паузу. Опять подбрасываем, стук, делаем паузу. Он берет иногда, когда лежит. Некоторые вот так бабахают, но это неправильно. Ну, у каждого правильно. Вот опустил, стукнуло, пауза, 2 секунды, раз, два, держим, опять подняли. В это время должен быть удар. Но пока удара нету, да, снимаю на телефон. Да, руки мерзнут, но ничего. Может, клюнет сейчас. Но пока стучит, ветра нету, даже в обратную немножко бьет. Парус я вам потом якорь покажу, так называемый. Вот глубина уже 14 метров. Сейчас холодина, он сейчас, кажется, показалось, что ли. Вот видите, чуть отвлекся. Кажется, что-то было, надо проверять. Да, с телефоном неудобно снимать. Вот, была одна поклевка. Сбил малька. Но не успел подсечь. Сейчас не крупный, может бершик клюнул. Может судачок. Делаем паузы. Да должен клюнуть по-любому. Глубина 30, 13, вернее, какие 30. Значит, пошло углубление. Ай, неудобно одной рукой и снимать, и этот, но сам виноват. Гошку профуфыкал. Ой, сейчас поменяю. Вот, ребят, первый судачок. Нормальный, зачетный. 40 сантиметров будет, я думаю. Хороший. Вот видите, на мормышку. Я что-то замешкался, и он прямо на паузе на такую хорошую взял. Хороший судачок. Первый наш. Извините, не заснял, но, блин, руки замерзли. Как раз перчатку переодевал, прям на паузе взялся. Классно, теперь будем ловить. Давайте. Сейчас буду снимать дальше. Вот клюнул небольшой судачок. Вот таких мы отпускаем. Плыви, бабушку позови. Эх, уплыл. Ладно. Наживка хоть целая.
Малька не так уж много. Сейчас поправим его и опять в бой. Вот еще один сидит. Блин, не знаю, как крутить и доставать. Буду сейчас пробовать. Вот что-то бьется вон. Опять малыш. Вот он. Вот таких мы отпускаем. Ну, что это такое? Неинтересно. Ты опять, что ли, поймался, засранец? Ладно, сейчас отпустим. Вот у нас уже получился обрыв. Пришлось поменять мормышку. Поставили светлую с отражателем, с каким-то. Ну, давайте попробуем, что получится. Блин, хотел якорь ставить, а что-то ветерок в обратную подул. Непонятно. Сейчас посмотрим. Сейчас будем опять пробовать. 13 метрах, где мы поймали судачка. Эх, неудобно с одной руки, но ничего. Куда деваться? Сейчас поймать надо дно. Вот поймал. Хотелось бы порезче дергать, но может малек сбиться. Иногда бывает мелкий судачок так резко атакует, прям четко видна поклевка. А вот крупный, наоборот, слабенько загладит и сидит. Сейчас чуть-чуть отмотаем. Да, солнышко, погода. Сейчас какая классная стала. Начинает хоть немножко прогревать. Руки не начинают мерзнуть. Ну и клевать что-то перестало пока. Глубина сколько? 14 метров почти. Подождем. Вот, сейчас еще клюнул один судачок. Вот на эту светлую мормышку. Хороший, даже больше, чем тут. Больше килограмма, наверное. Ну вот, хорошо работает все. Хотелось бы порезче. Посмотрим. Опа, с телефоном. Ой. Ничего, бершик, наверное, небольшой. Пошли берши сейчас. Давайте посмотрим, что там. Ох, что-то никак не покажется. Вот он, что там у нас. Бершик, судачок. Еще кусочек. Так, подул ветерок, я решил бросить якорь, шторку, так называемую. С чего она состоит? Это меня друг, мой сердечный Олег Владимирович, научил, тезка мой. То есть это просто как из-под мешковины. Палка наверху, на которой закреплены поплавки. Вот. А внизу вставлен проток. Вот. И бросаем в воду, метров на 10 отпускаем, и он как тормозит вас по течению. Скорость уменьшается в 2 раза. Сейчас я ее закину, а потом покажу. Вот, поднялся ветер. И сносит груз. Ветер южный, вон видите, куда груз сносит. И я пытался якорь бросить в нашу шторку. Она не играет, потому что ветер южный против течения. И получается, мы стоим на месте, а груз сносит по течению.
Не знаю, если сейчас ветер не будет успокаиваться, будем переходить на троллинг или на джиг. Так уже что-то поклевок не чувствуешь. Сносит. И ветер, видите, какой сидит, волна поднимается. Ну, будем троллить тогда. Не знаю. Погодка вроде как солнышко, а ветер холодный. Руки мерзнут. Ничего. Наше дело рыбачье. Погода испортилась, еще хуже стало. Ветер. Поклевки перестали. И я, наверное, буду переезжать на другое место. Попробую потрогать. Туман опускается, я не знаю. Видимость. Вот смотрите, какая, видите. Туман уже не видно. Он идет оттуда. Опускается. Это вообще-то опасно. В такой погоде перемещаться. Будем, наверное, ближе к дому перемещаться. Попробуем троллингом пройти. Испортилось. А здесь тумана уже меньше, хорошо. Волна большая. Переехал на другое место и перешел на троллинг. Стучать просто невозможно уже. Будем смотреть, как. Ну, погода вообще испортилась. Туман. Клюнет что-нибудь сейчас. Туман немножко начал стелиться, пока поклевок нету. Уж холодно. Попал, смотрите, сколько рыбы показывает на эхолоте. Не пойму, что это за рыба. Ну не клюет на троллинг. Это до такой степени ветер сильный. И у меня двигатель на нейтралке. На нейтралке. А меня за счет ветра тащит против течения. Ну, будем ждать. Ну что, ребят, рыбалка подошла к концу, будем собираться. Погода сейчас немножко получше стала. Туман уже немножко рассосался. Отошел улов. 2 судачка под килограмм. И остальные бершики небольшие, крупные. Но все равно результативно. Сейчас шел троллингом и оборвал 2 воблера. Ну ничего, это тоже бывает. Что ж теперь делать? Ну, все равно рыбалка. Наверное, закрытие уже будет сезона с лодки. Всех благ всем. Все, едем ближе к дому. Туман немножко разошелся, хорошо. Уже полегче. Ну, волны появились.